Здравствуйте, уважаемые телезрители! В студии Арифа Кабба мы вновь собрали для вас самые важные события и тенденции вокруг Абхазии. Все, что актуально на данный момент, что касается нас прямо или косвенно, или влияет на имидж республики. Итак, начнем. На этой неделе наше внимание привлек большой аналитический материал издания Евразия Дейли под названием «И все же, от чего же так бесятся англосаксы и почему говорят о закате их империи?». Его автор Эмиль Боев дает интересный и подробный расклад того, как меняются мировые торговые пути и как ныне популярные морские маршруты транспортировки товаров и грузов замещаются сухопутными транспортными коммуникациями, которые, по утверждению автора, и дешевле, и быстрее. В частности, эксперт утверждает, что Россия вместе с Китаем обо всем поладили и с Ираном, и с Домом Саудов, и с Эмиратами. Цитата. «Мы беремся строить железнодорожный и автомобильный путь из Ирана через Ормузский пролив в Оман, оттуда протянем дорогу до Йемена, а там через Бабель-Мандебский пролив в Джибути и всю Африку. Англосаксы, утверждает автор, могут контролировать море всеми своими авианосцами, но на суше появится своя транспортная инфраструктура. Короче, дешевле и быстрее». Если кто думает, что подобные стройки нереальны, то глубоко заблуждается, считает эксперт, и напоминает, что китайцы уже сегодня строят мосты на опорах 400-500 метров высотой. Китайцы уже построили Даньян-Куншанский виадук длиной 165 километров, самый на текущий момент длинный мост в мире. Да и мы, построив Крымский мост, тоже приобрели изрядный опыт, подытоживает Боев. Напомним также, что на прошлой неделе посол по особым поручениям МИД России Николай Корчунов заявил, что Северный морской путь может обеспечить судоходство тем операторам, которые желают перестроить маршрут из-за атак йеменских повстанцев-хуситов в Красном море. Заявление прозвучало на фоне того, что мировые компании одна за другой объявляют о приостановке перевозок через Красное море на фоне угроз хуситов атаковать любые связанные с Израилем корабли. Тут надо также отметить, что по утверждению автора план России и Китая гораздо глубже строительства путей сообщения для банальной перевозки товаров. Один пояс, один путь. Это создание нового экономического пространства шелкового пути. Это транспортные коридоры из Китая в Европу через Россию. Это строительство высокоскоростной магистрали Москва-Алматы-Пекин с пассажирскими поездами, идущими со скоростью до 400 км в час. Это строительство железных дорог из Китая через Среднюю Азию к Персидскому заливу и Индийскому океану. Будут созданы новые огромные города вдоль транспортных артерий. Критикам этих идей автор отвечает следующее. Это не фантазии. Россия и Китай с группой поддержки Азербайджаном, Турцией, Ираном, среднеазиатскими республиками, со всем практически Ближним Востоком интегрировали свои планы в долгосрочные решения своих правительств и бюджетные решения на много лет вперед. Процесс уже идет, он виден, он вызывает ярость и беспрецедентное противодействие англосаксов. Злятся англосаксы, ибо уже видят, как русские и китайцы снимают с бесконечных грузовых потоков бесконечные ленты рублей и юаней в виде таможенных пошлин, транспортных тарифов, страховых платежей и так далее. Причем каждый снятый рубль или юань – это отнятый именно у англосаксов доллар или фунт, утверждает автор. Если рассматривать события в мире именно под таким углом, говорит автор, битва морских кракенов с сухопутным медведем и драконом, многое становится совершенно понятным, объяснимым и логичным. Война на Украине, например, это попытка перерезать сухопутные пути доставки нефти и газа из России, заставить Россию возить свои ресурсы танкерами и газовозами, да в ту же на Индию, например. А уже из Индии на танкерах и газовозах, опять же, по морю же можно забирать в любую страну мира. Англосаксы не возражают. Поэтому и из Новороссийска перевозки не блокируют. Так, морем же их же корабли и возят, их же страховщики и страхуют. И северные потоки взорвались с той же целью – заставить Россию подавать свой газ в Европу в сжиженном виде, морем на газовозах. Давая свои расклады, автор также упомянул
о том, как все это влияет на наш регион, Закавказье. Цитата. «И с Закавказьем все сразу понятным становится. Напряженность там нужна в точности, как хуситы в Красном море. Перессорить все Закавказье, Иран, Турцию, Азербайджан, Россию, Армению и сделать невозможной их совместную работу по созданию единого общего транспортного коридора». Вот такой вот довольно интересный экономический расклад геополитической ситуации в мире. А что касается, кстати говоря, Украины, на прошлой неделе генсек НАТО сделал также довольно неожиданное заявление. Йенс Столтенберг признал, что Россия создала очень хорошо укрепленную линию обороны, которую сложно преодолеть во время специальной военной операции на Украине. Об этом он заявил в интервью германскому агентству Deutsche Presse-Agentur. В действительности ситуация на поле боя сложная. Линия фронта за последние недели не сильно изменилась, сказал генсек. У российской армии было время на самом деле закрепиться, создать хорошо подготовленные рубежи обороны с огромными минными полями, окопами и препятствиями для танков, указал он. Эти линии обороны сложно преодолеть, особенно если нет военно-воздушных сил, которые могли бы в действительности поддержать эти операции, считает Столтенберг.